видео по поводу Владислава, пекарни, да, который на улице Ясиновского. Я помню, я с ним познакомился полгода назад, когда на Пасху он пек эти Пасхи. Блин, ребята, они такие красивые были. А, ну, он сам их спел. Я в таком восторге был. Я в да. него не покупал, потому что у нас бабушка, ну, теща сделала эти Пасхи. Но и я красивее, вот именно Пасхи, я не видел. И посмотрите, какое количество людей. Да, здесь, это тут не лухари кофейня, не лухари там, пекарня, но местные здесь ходят только сюда. Это Есеновского, так что приходите, он сам печет, встает там, в 4 утра, мне когда рассказывал. И смотрите, сколько людей. Так что вам рекомендую правда вкусно. Вот взял пиццу офигенная. Здесь, конечно, без претензий на какой-то роскошь но зато вкусно.